ножка. Я с такой летела высоты, а потом добавила, сверкая, словно колокольчик прозвенел. Не смотрите, что невелика я. Я умею делать много дел. Вам необходимо только вспомнить, что для вас всего важнее на свете. Я могу желание исполнить. Путь нелегкий завершает эти. Знаю я, что мне необходимо. Мне не нужно долго вспоминать. Я хочу любить и быть любимой. И хочу, чтобы не болела мать. Чтобы на нашей горестной планете только звезды падали с небес. Были все доверчивы, как дети. И любили дождь, реку и лес. Чтоб траву, как в стае, косой косили. Каждый день летали до луны. Чтобы женщин на руках носили. Не было пожаров и войны. Чтобы дружба не была обузой. Чтобы ревность тягость не была, чтобы старость не тяжелым грузом, мудростью бы на сердце легла, чтобы у костра, пропахнув дым, наши песни тихо напевать. А еще хочу я быть любимым, и хочу, чтоб не болела мать. Говорила долго, но напрасно. Долго, очень долго говорила, не ответив мне, звезда погасла. Было у нее немного сил. Зоя Байкала, ваши аплодисменты. Я, конечно, не звезда и не волшебница, и исполнять желания, к сожалению, не умею. Но говорят, что пожелания, сказанные под Новый год от души, обязательно сбываются. Я желаю вам, чтобы в ваших домах поселилось добро, мир и покой, чтобы все ваши родные и близкие были здоровы и счастливы. Чтобы дети вас любили, будьте счастливы и здоровы. Спасибо, Зоя Александровна, спасибо.